Тоже так делаешь? Окунай ломтики картошки. Еще бы. Объеденье. Ну, что там у тебя? Ничего. Стараюсь не высовываться. Может, ты поделишься со мной какими-нибудь слухами? Ага, вот, например. Один придурок пронес косячок. Такие вот дела. Мы же договорились. Ты ходишь за Скофилдом и делишься со мной. Я пытался, правда. Крутился возле него, и ничего. Правду говорю. Ты говорил с ним во дворе. С ним и со стариком. Да, со Скофилдом, но он ничего не сказал мне. С тебя 100 баксов за ужин. Но у меня же ни цента нет. Тогда иди и торгуй собой. 100 баксов к концу смены, или я устрою аукцион среди тех, кто хочет заполучить тебя в камеру. Вали. Сегодня во дворе Скофилд сказал кое-что. Ну? Он сказал, если стул не сработает, казнь отсрочат на 3 недели. В расчете. Проваливай.